Армысыздар достар, бүгін Қарағанды облысының даму қорытындылары туралы Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Азамат Айтбайұлымен әңгімелесетін боламыз. Студиямызға қош келдіңіз. Азамат Айтбаевич, предлагаю начать сразу с одной из критикуемых сфер. У нас это ЖКХ. В этом году было сделано немало, да, и немало денег было выделено на ремонт, но проблемные места у нас еще остаются. Вот сколько нам понадобится еще денег, лет, не знаю, чтобы выровнять ситуацию, чтобы отопительный период, например, проходил у нас стабильно, или если поднимается какой-то штормовой сильный ветер, электросети не обрывались, не было перебоев с водоснабжением. Сфера ЖКХ имеет важное значение для жизни людей, так как обеспечивает базовые условия комфорта и безопасности по теплоснабжению, водоснабжению, водоотведению, газоснабжению и так далее. Напрямую влияет на качество жизни, здоровье населения и влияет на развитие городов и населенных пунктов. Как вы отметили, данная сфера одна из самых критикуемых, так как имеется большая изношенность на сетях. Изношенность на сетях – это результат сочетания ряда факторов, которые привели к такому результату. А вот где больше всего, вот самая наихудшая ситуация у нас, это теплоснабжение, электроснабжение, водоснабжение по области, если рассматривать? Если смотреть факторы, которые привели к такому результату, первое – это возраст инфраструктуры, большинство сетей водоснабжения, канализации, электроснабжения, теплоснабжения были построены еще в советский период. Срок эксплуатации давно истек. Второе – это ограниченное финансирование в поддержании и модернизации сетей. То есть бюджетные средства в ограниченном количестве выделяются. Потом этих средств не хватает на проведение и поддержание данных сетей. Отсутствие привлекательных условий для привлечения инвесторов со стороны, также сдерживание тарифов привели к такому результату. Я бы здесь не стал делить, где лучше и хуже, потому что в среднем по области изношенность на сетях очень большая, высокая. В среднем общая протяженность сетей теплоснабжения по области составляет 1125 километров. Изношенность сетей теплоснабжения в среднем составляет 6-6% по области. Это в двухтрудном исчислении, я говорю сейчас. Ветка туда, ветка обратно. В текущем году, было выделено 30 миллиардов тенге на реализацию 17 проектов. Благодаря этому получилось отремонтировать около 24 километров сетей, что привело к снижению износа на 2%. Общая протяженность сетей электроснабжения по области составляет 24 тысячи километров. Изношенность составляет в среднем 68%. В текущем году на реализацию ремонтов по электроснабжению выделено 15 миллиардов тенге. Благодаря этому удалось отремонтировать 6 тысяч километров сетей электроснабжения. Общая протяженность сетей водоснабжения по области составляет 4700 километров. Средний износ составляет порядка 47%. На реализацию в этом году 40 проектов было предусмотрено 9,7 миллиардов тенге. Благодаря этому удалось построить, реконструировать 175 километров новых сетей. Это дало снижение износа примерно на 0,6%. На следующий год как темпы не будут снижаться? Какие планы у нас? Темпы снижаться не будут. По водоотведению я хотел бы добавить. Общая протяженность сетей водоотведения составляет по области 1700 километров. И в этом году было реализовано 16 проектов. Отремонтировано, реконструировано порядка 88 километров сетей водоотведения. Это дало снизить износ примерно на 0,5%. В целом в следующий год тоже этот темп не будет снижаться. Как вы, наверное, слышали, недавно президентом было поручено до конца текущего года принять национальный проект по модернизации коммунального энергетического сектора. По данному нацпроекту предполагается до 2030 года снизить износ на сетях электроснабжения, водоснабжения, водоотведения и теплоснабжения до 40%. Это большая работа, которая предстоит нам сделать в следующем году начать.
и последующий год реализовывать. Азамат Атпаевич, ну смотрите, это же немалые деньги. Вот у меня сейчас сразу возник вопрос. Получается, мы где-то будем что-то сокращать из бюджета, чтобы планы наши были выполнены? По каким местам ударим, так скажем? Сокращать ничего не будем. До этого момента при ограниченном бюджете мы выделяли средства именно на те вопросы, которые требовали первостепенного внимания и срочного решения. В этом году, если посмотреть, в общем суммарно на модернизацию сетей водоснабжения, водоотведения, теплоснабжения, электроснабжения было предусмотрено 65 миллиардов тенге. В целом, чтобы достичь показатель 40%, необходимо ежегодное выделение порядка 175 миллиардов тенге на сети электроснабжения, это водоснабжение, водоотведение и теплоснабжение. В целом мы посмотрели, анализ сделали свой, направили свои предложения в министерство. До конца текущего года правительство планирует принять данный план и со следующего года уже начать реализацию. То есть до 2030 года правительством будет предусмотрено до 10 триллионов тенге для того, чтобы полностью снизить по стране износ до 40%. То есть это республиканский бюджет будет? Или это будет совместно и уместно? Это будет и республиканский бюджет, совместно и областной бюджет будет участвовать. Также будут привлекаться финансовые институты. То есть субъекты естественных монополий смогут брать такой удешевленный займ для того, чтобы провести данные работы. Азамат Айтпайұлы, жалпы қазіргі уақытта мынау электр тарату жүйелері туралы айтып жатырсыз. Ауыл аймақта жаңағы бір ауа райы бұзылған жағдайда, бір дауылды жағдай бар болған жағдайда жарықтың сөніп қалуы сияқты мәселелер кездеседі. Әсіресе қазіргі уақытта мынау шет энергияға байланысты, КРЭК-қа байланысты біраз мәселелер көтеріліп жатыр. Осы турасында айтып өтсеңіз. КРЭК мекемесі және шет энергия мекемесі туралы осы облыста ең үлкен проблемалардың бірі деп айтуға болады. Өйткені халық тарапынан, тұтынушылар тарапынан келіп түсетін өтініштер мен шағымдардың саны өте көп. КРЭК мекемесі өзінің қызметін Абай, Шахтинск, Бұхар Жырау, Осакаров, Нұра аудандарында өзінің қызметін көрсетеді. Жалпы тозығы екі мекеменің де электр желілерінде өте үлкен. Өзіңіз жаңа естігендей, жақында ғана үкіметтің демонополизациялау комиссиясының шешімі негізінде шет энергия мекемесін мемлекет меншігіне қайта қайтару мәселесі қарастырылды. Жалпы ол мемлекетке қайтарылатын болған жағдайда шет энергия электр желілерін қайта модернизациялау, жаңалау жұмыстары мемлекеттің тарапынан, облыстық әкімдік тарапынан атқарылатын болады. Шет энергия КРЭК мекемесі бойынша айтатын болсам, жалпы осы жаңа жылдың соңына дейін президенттің тапсырмасына сәйкес энергетика коммуналдық салаларын жаңғырту бойынша ұлттық жоспар қабылдау жоспарланды. Осы жоспарға сәйкес 2030 жылға дейін 10 триллион теңгеге жуық қаражат осы энергетика коммуналдық секторларды жаңғыртуға жұмсалатын болады. Біз өзіміздің ұсыныстарымызды министрлікке бердік. 2030 жылға дейін 40%-ға дейін төмендету бойынша жұмыстардың көлемін. Осы жоспардың ішінде КРЭК мекемесі де өзінің ұсыныстарын берді. Осы жалпы жұмыстар кезең-кезеңімен келесі жылдан бастап жоспарға сәйкес іске асатын болады. Область развивается, застраивается, да, строятся новые дома и другие объекты, предприятия. Дефицит есть ли у нас электроэнергии, теплосетей? Вот по Караганде, да, недавно у нас крупный проект был, это М3. В целом, вот какая картина? В целом, располагаемая тепловая мощность по области составляет 2800 гигакалорий, электрическая мощность 1700 мегаватт. В целом, с учетом развития области, с вводом новых проектов, жилья, социальных объектов, нагрузка на сети увеличивается. Для того, чтобы решить данный дефицит, в текущем году 3 энергопроизводящими организациями, это Караганда энергоцентр, Балхашская ТЭЦ и Крестопар, заключено инвестиционное соглашение с уполномоченным органом, согласно которому до 2028 года планируется полностью провести также дополнительные модернизации
данных объектов. Предполагается, что до 2028 года будет введено 2 новых котла и 4 новых турбин. Это ТЭЦ-3 сейчас? ТЭЦ-3 Караганда, да. Потом это будет Балхашка ТЭЦ и Крестопар. То есть это даст возможность получить дополнительные мощности порядка 500 мегаватт электричества и 425 гигакалорий тепловых мощностей. Как вы сказали, в этом году в Караганде введен в эксплуатацию проект «Третий тепловывод», который дает возможность в ближайшие 5-7 лет обеспечить стабильным теплом юго-восточную часть города. Это новостройки. Да, мощность данного объекта составляет пропускная мощность 527 гигакалорий в час. Также позволит по данной трубе пропустить мощность, подать стабильное тепло на примерно 1 200 000 квадратных метров новых Это объектов. Информацию мы сами готовили, это 20 тысяч квартир где-то. 20 тысяч примерно. квартир, новых квартир. А дальше 5, или мы пока в перспективе живем 5-7 лет? В перспективе также у нас Вот город... многие жители пишут часто, 4-я ТЭЦ в Караганде нужна, но это понятно, что огромные просто деньги. Ну, с вводом, допустим, нового одного котла и одной турбины мы получим дополнительные мощности на ТЭЦ-3. Также третий тепловывод позволит в ближайшие 5-7 лет стабильно обеспечить теплом. В городе Темиртау также на стадии завершения находится строительство 7-го котла. Да, какая там, кстати, стадия, расскажите. Дополнительно, которая даст 70 гигакалорий тепловых мощностей для новой части города. В новой части города имеется дефицит в тепле, в старой части есть профицит. Поэтому эта часть города получит дополнительные мощности. Когда уже он будет? В следующем году, примерно на сегодняшний день, проводятся пусково-наладочные работы. То есть завершили уже там, да? Завершили, пусково-наладочные работы проводятся, и примерно ожидается где-то январь-февраль. Ну, понятно, что следующий отопительный сезон уже будет Следующий отопительный сезон будет котел. подключать этот котел. Жалпы енді біздің облыста мынау түрлі инфраструктуралық жобалар бар. Соларға жалпы инвестиция тарту, жаңағы жекеменшік әріптестік деп жатады. Сол арқылы бір инвестиция тартудың мүмкіндіктері бар ма? Жалпы инвестиция тартып, жаңа жұмыс орындарын құру біздің жергілікті атқарушы органдардың басты мақсаттарының бірі. Осы мақсатта біз мемлекеттік жекешелік әріптестік бағдарламасы аясында биылғы жылы Шахтинск қаласының жылу электр орталығын инвестормен одан әрі модернизациялау бойынша қазір жұмыстар жасалуда. Конкурстық рәсімдер өткен жағдайда осы жұмыс ары қарай жалғасатын болады. Жалпы бұл жобаның басты мақсаты Шахтинск жылу электр орталығын жалпы тозығы өте үлкен. Сондықтан сапалы халыққа жылу беру және де барлық технологиялық бұйымдардың барлығын өзгерту және де сапалы қызмет көрсету арқылы тағы да оны газға көшіріп жаңадан электр өнімдерін алу болып табылады. Азамат Атбаевич, не могу не спросить сейчас про Сарань. Как там у нас ситуация проходит, отопительный сезон, ну и в целом на теплоисточнике? Что? В целом в области отопительный сезон на сегодняшний день проходит в штатном режиме. Все 5842 МЖД, 1124 социальных объекта подключены и получают стабильное тепло. В работе находится 31 котел, 24 турбин. Необходимые запасы топлива в области имеются. Что касается города Сарани, на сегодняшний день центральный теплоисточник проходит режим испытания. Пусконаладочные работы там продолжаются. К центральному теплоисточнику подключено 113 домов. Локальным теплоисточникам подключено 109 домов. Первый котел и второй котел прошли испытания около месяца. На сегодняшний день в режиме испытания находится у нас третий котел. Также для резервного обеспечения теплоснабжения города на 18 котельных было установлено 22 новых котла, которые при возникновении любой нештатной ситуации
могут в город подать стабильное тепло. Мгм. В целом ситуация стабильная. Уголь, кочегары, все на местах На все местах есть. все есть, все стабильно. Хотелось бы тоже поговорить сейчас на такую тему. Программа «Тариф в обмен на инвестиции». Как выполняются обязательства нашими компаниями? В рамках программы «Тариф в обмен на инвестиции» 12 субъектов естественных монополий в этом году получили возможность направить средства на модернизацию обновление своих сетей около 15 миллиардов тенге. Все эти средства были направлены, проведены ремонтные работы, реконструкция сетей, обновлены сети КТП и так далее. В целом эта программа помогает также снизить износ на сетях и подготовить объекты к отопительному сезону. Это сейчас Караганды Жарык вы говорите или это... Все 12 субъектов естественной монополии, это Караганда Жарык, там Караганда Су, Теплотранзит, все организации по области, я и говорю. Айтпай болады, жалпы қар қазір қыс маусымы келді. Бүгінде енді бізде елді мекендерді қардан тазалау, жалпы жолдарды, трассаларды қардан тазалау мәселесі бірінші орынға шығады осы орайда. Осы жұмыстар қалай атқарылатын болады бейбіт жылы? Қыс мезгілі келе, жалпы біздің басты мақсаттарымыз бірі ол халыққа тұрақты сапалы жылу беру және жолдарды таза ұстау болып табылады. Осы мақсатта барлық республикалық, облыстық және аудан қалалық жолдарды күтіп ұстауға 66 мердігер мекеме бекітілген. Келісім шартқа сәйкес 1124 техника бірлігі қарастырылған. Ең бір проблемалық учаскелер ол Қарағанды Балқаш және Қарағанды Астана учаскелер болып табылады. Ол жерде Қазавтожол мекемесі мен Қарағанды мен Астананың арасында 40 бірлік техника, Қарағанды мен Балқаш жолының арасында 30 бірлік техника қарастырылған. Жалпы осы бағыттағы жұмыстар біздің тұрақты бақылауымызда және атқарылатын болады. Заговорили про дороги, сразу у меня здесь вопрос про качество. Вот жители говорят, вот акимат выделяете деньги, сами не следите, не смотрите, что нужно делать, и вообще придем ли мы к тому, чтобы вот дороги, которые в рамках гарантийного обслуживания, хотя бы они должны прослужить как можно дольше. В целом в текущем году ремонтом по области охвачено 1032 километра автомобильных дорог. Это 461 километров это республиканского значения, 571 это местного значения. На всех стадиях проведения ремонтных работ проводится контроль со стороны заказчика, технического надзора и авторского надзора. Также с прошлого года качество проводимой работы проверяется Центром качества дорожных активов, которое подчиняется Министерству транспорта. То есть без заключения Центра качества данная дорога не принимается в эксплуатацию. Подрядчик обязуется за свои средства восстановить, переложить дорогу. То есть они главные. Теперь если где-то выявим какие-то дефекты, это значит будет виноват не акимат. Да, это независимая организация, которая на любой стадии может проверить, взять пробы на дорогах и проверить качество выполняемой работы и качество материалов самих. И если заключение выдает данная организация отрицательную, тогда, получается, дорога не будет приниматься. А это местные акиматы напрямую, да, должны с ними Местные заключать акиматы, договор? областного управления дорог, все они заключили договора в этом году, все дороги были проведены. Это такая система по всей стране или только в нашей области? По всей стране данная система работает. Что касается, вот тоже главный такой вопрос, Караганда-Балхаш мы уже наконец-таки достроили, открыли, да, 4-полосную дорогу. Караганда-Жезказган теперь. На Много говорим. день по автомобильной дороге Караганда-Жезказган проводятся конкурсные процедуры по отбору поставщиков. Также разрабатывается проектно-сметная документация. Планируется начать данную дорогу уже в следующем году. Также одним из важных проектов для области является дорога Караганда-Каркалинск. В этом году средним ремонтом охвачено 115 километров по данной дороге. И в следующем году оставшиеся 85 километров будут проведены ремонтные работы и сдана в эксплуатацию. Также в этом году на 27 километрах автодороги Караганда-Павлодар проведен средний ремонт.
В следующем году планируется на 103 километрах автомобильной дороги Нура Астана-Темиртау провести тоже средний ремонт. Данные дороги, реализация данных проектов позволит увеличить транзитный потенциал, открывает новые возможности для развития нашей области, улучшает транспортную доступность и повышает безопасность на автодорогах. Придорожный сервис не забывайте. Придорожный сервис... Это вот в приоритете Казавтожола, да, получается? Да, это работа, которая проводится непосредственно Казавтожолом. Данная работа будет проводиться по мере ввода в эксплуатацию дорог. То есть после введения в эксплуатацию дороги, следующим этапом уже они будут проводить работу. Но это не Казавтожол строит, это земельные участки предоставляются бизнесу или как происходит? Земельный участок предоставляется бизнесу. Также они могут построить и дать доверительное управление свои объекты. Рахмет. Жалпы өткен жылы бізде қалада наш жолдағы шұңқырларды жөндеу жұмыстары іске асты. Оны бір алғаш рет жасалып көрді осы бір жыл бұрын. Қыста биылғы жылы осындай жұмыстар іске асырылды ма? Жолдарды жөндеу бойынша. Жалпы Қарағанды қаласында биылғы жылы қыс мерзімі бастала. Гоголя, Бұқар Жырау, Мұқанова көшелерінде шұңқырлы жөндеу жұмыстары қыс мезгілінде жасалды. Бұл уақытша және қажеттілік туындағаннан кейін ғана жасалған іс-шара деп қабылдау керек. Жаз мезгілі келе сала осы участоктердің барлығы қайта жөнделіп, жаңадан асфальт салынды. Бұл тек қана қыс мезгілі кезінде автокөліктерге қауіпсіздік тудыру үшін ғана жасалған қалалық әкімдіктің іс-шарасы. Уақытша шара. Уақытша шара. Вот этот метод зимой ремонтировать дороги ямочные, какая температура должна быть? Это была разовая акция в городе? Или мы будем применять? Это вообще оправдало себя? Кто-то проверял, смотрел? В целом, данная практика, на мой взгляд, показала неплохой результат. Это временная мера, которая до наступления дорожно-строительного сезона для обеспечения безопасности дорожного движения акиматом города было принято такое решение. И я думаю, это как временная мера, можно ее использовать. То есть раньше, я помню, брусчатками ямки закладывали. Теперь горячий асфальт, да, это метод называется? Или как? При необходимости данная практика будет использоваться дальше. Хорошо. Так, поговорим о строительстве жилья. Вообще у нас показатели какие? Вот тоже опять складывается ощущение, что как будто бы в 90-х там Караганда очень сильно застраивалась, нежели сейчас. В этом году общий объем введенного жилья по области составит 500 тысяч квадратов. На текущее время уже введено в эксплуатацию порядка 450 тысяч квадратов. От общего объема где-то 70% приходится на город Караганду, а остальные распределяются уже по регионам. Вот почему в регионы так мало идут? В основном коммерческое жилье строится в городе Караганде. Доля коммерческого жилья составляет также 76%, а остальное уже социальное жилье. В этом году для того, чтобы поддержать строителей, правительством были выделены средства для того, чтобы они шли строить в регионах. Порядка 16 миллиардов тенге было предусмотрено на выкуп готового жилья. То есть в этом году мы видим активность наших строителей практически во всех регионах. Активно строятся в Шведском районе, в городе Сарань восстанавливаются заброшенные дома на РТИ. Также в Нуринском районе, Бухар-Жырауском, практически в каждом районе активно ведется строительство в этом году жилья. Ну, то есть, если раньше акиматы сами, да, строили жилье для очередников, теперь мы будем выкупать это жилье. Какой класс? И в этом году, если выкупали, то сколько? С 2024 года государство уже не выделяет средства на строительство арендного жилья, а напротив выкупает готовое жилье у застройщиков. Жилье социального назначения должно соответствовать 3-4 классам комфортности согласно требованиям. Площадь не должна превышать 80 квадратных метров. В этом году акиматом планируется выкупить 1118 готовых квартир для очередников нашей области. На сегодняшний день уже 400 квартир выкуплено. До конца текущего года
планируем выкупить оставшееся количество квартир. Это сделано вообще для чего? Вот пытаюсь понять. Все-таки, чтобы стимулировать бизнес, да, застраивать не только областные центры, или потому что акиматы не всегда оперативно справляются с этой задачей, будем, да, откровенно говорить, не освоение бюджета, не вовремя заканчивают строительные работы. Это было поручение президента по обеспечению жильем, потому что в области большая очередность, порядка 30 тысяч населения стоят в очереди. И для того, чтобы решить данный вопрос, в этом году были выделены средства как с республиканского бюджета, так и напрямую с фонда Самрұқ-Қазына. Ну, для акимата это, не знаю, только в хорошем смысле, да, что вот мы уже сами не строим, минус одна проблема такая глобальная. Можно так сказать? Это хороший механизм, который дает возможность акимату выбирать жилье и качество. То есть у любого застройщика акимат на сегодняшний день может пойти проверить, если оно не соответствует качеству, тогда он может у другого застройщика. То есть выбирать акимат уже может. Бәсекелестік болады ғой. Бәсекелестік болады. Жақсы, көп рахмет. Енді сумен қамту туралы айтып берсеңіз, жалпы 2026 жылға дейін облыс тұрғындарын біз түгелдей ауыз сумен қамтамасыз етуіміз керек, осындай бір міндетіміз бар. Жалпы енді осы турасында қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Еліміздің президентінің тапсырмасына сәйкес 2025 жылы біз барлық қала және ауыл тұрғындарын 100% ауыз сумен қамтамасыз етуіміз қажет. Осы мақсатта жұмыстар атқарылуда. Биылғы жылы 40 жобаны іске асыруға 9,7 миллиард теңге қарастырылды. Осы берілген ақша 175 шақырым жаңа трубалар, құбырлар салуға мүмкіндік берді. Биылғы жылы осы іс-шараның арқасында қамтамасыз етудің жалпы өлшемі 97-де 6%-ға өсті. Алдында 96-да 5 болған, енді 97-де 6%. Оның ішінде қала тұрғындарының қамтамасыз етілуі 98%-дан 99-да 5%-ға өсті. Ауыл халқы 93%-дан 95-де 5%-ға өтті. Ендігі келесі жылы біздің алдымызда 113 ауылдық елді мекенді сумен қамтамасыз ету мәселесі тұр. Осы бағытта тиісті жобалық сметалық құжаттамалар дайындалды. Республикалық бюджет және облыстық бюджеттен осы жобаларды біз келесі жылы бітіруге нақты тырысып, 100% қала тұрғындарын және ауыл тұрғындарын сумен қамтамасыз етуге тырысамыз. От воды перейдем к возобновляемым источникам энергии. У нас в области солнечных электростанций сколько насчитывается? У нас в области функционирует 5 установок по возобновляемым источникам энергии. В целом это солнечные электростанции общей мощностью 260 мегаватт. В общей доле генерации они дают примерно 3% электричества. В текущем году реализуется в Осакарском районе проект по строительству ветряной электростанции мощностью 150 мегаватт, который планируется завершить в следующем году. Планируется создать там 20 новых рабочих мест. Также в городе Темиртау планируется строительство ветровой электростанции мощностью 500 мегаватт. Также рассматривается строительство ветровой электростанции в Каркаринском районе. То есть мы уже от солнечных уходим на ветряные, да? Почему? Как вы выбираете вообще районы? Я не знаю, кто проводит какие-то исследования? Каркаринская, Осакаровка, Темиртау? Каждый инвестор перед реализацией данных проектов приходит и снимает замеры. То есть год-два уходит на исследование, после этого только начинает реализовывать проект. То есть при наличии определенного ветра они считают себестоимость проекта и потом уже идут на реализацию данных проектов. Ну вот Осакаровка это у нас следующий год, а Темиртау, Каркаринск. Это все один и тот же инвестор или нет? В Темиртау и в Каркаринском районе это один и тот же инвестор, China Power. В следующем году уже планируют начать реализацию данного проекта. На сегодняшний день на стадии находится разработка проектной документации. А там у нас какие объемы будут? В Темиртау будет 500 мегаватт, в Каркаринском районе около 200 мегаватт. Құрметті Азамат Айтбайұлы, бүгін подкастымызға келіп, Қарағандының өз салаңыз бойынша, Қарағандының дамуы бойынша айтып бергеніңізге рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің подкастымыз аяқталды. Қош аман сау болыңыздар. Сау болыңыз.
Сау болыңыздар.